Вкусного всем! Этот рецепт курицы в карамельно-имбирном соусе известен и популярен в самом Вьетнаме и за его пределами. Секрет кроется в простоте ингредиентов, быстроте приготовления и сложном и богатом вкусе при этом. Вьетнамцы тщательно относятся к созданию рецептов. Идеальные, такие как этот, должны содержать 5 элементов. Соленое – воду, острое – металл, горькое – огонь, кислое – дерево, и сладкая Землю. Это образная символическая привязка, но все эти элементы у нас присутствуют. Более детальный список ингредиентов в конце видео и в описании к нему. А нюансы мы расскажем по ходу рецепта. Подготовим их острое, перчик чили. Впрочем, это не обязательный ингредиент. В европейских вариациях этого рецепта его чаще нет, чем есть. Без семечек и перегородок нарежем мелкими кубиками. А вот имбирь, кусочек около 5 см. Тоже довольно острый продукт. Обязателен. Очистив, нарежем его тонкими полосками. Для красоты. Чеснок, зубчика 3-4. Как и карамельный соус, он отвечает за сладость. Его также мелко нарубим зеленый лук. Отделите белую и зеленую часть. Белую нарежем меленько. А зеленую, которая пойдет на оформление готового блюда, на полоски. А курицу лучше всего бедрышки, без мяса и кожи. И желательно без жира. Нарежем порционными кусочками. Времени подготовки на все про все уйдет минут 5-7. В сотейник засыпаем сахар, ложки 3 столовых. На малом огне прогреем до растворения. На малом, иначе сахар начнет гореть, еще не начав плавиться. Не беспокойтесь, сладко совсем не будет. Большая сладость уйдет в цвет и пряность с горчинкой. Доведем цвет карамели до коричневого. Выключим огонь. И теперь добавим воду, миллилитров 120. Интенсивно мешаем, чтобы карамель растворилась. Если плохо растворяется, можно опять включить на самый малый нагрев. Иногда вместо воды добавляют грибной бульон на основе сухого. Добавим 60 мл рыбного соуса, он отвечает за соленое. И добавим столовую ложку лимонного сока. Кстати, рыбный соус можно заменить на соевый. Хотя такая замена во Вьетнаме довольно большая редкость и его необходимо тогда миллилитров 50. Перемешали, отставим в сторонку. А в воке хорошо прогрев масло, лучше кунжутное или арахисовое, но можно и просто любое растительное, выложим мясо. На раскаленный вок или сковороду, огонь самый большой. Нам необходимо быстро обжарить до легкой золотистой корочки, это минуты 3-4. Затем заливаем треть карамельного сиропа и, не снижая огонь, выпариваем его, помешивая мясо. За 3-4 минуты оно покроется соусом, станет оранжевым, а масло под ним станет прозрачным. Значит, пора добавлять нарезанный чеснок, лук, имбирь и чили. Помешивая, не снижая огонь, жарим до появления легкого запаха чеснока. Это до минуты дела. Затем выливаем оставшийся карамельный сироп. Добавляем не обязательно, но если есть кокосовое молоко. Ложки 3. А лучше, чтобы это была кокосовая вода. Если такая, она прозрачная, с насыщенным ароматом и вкусом кокоса. Огонь уменьшаем до малого. Перемешав, накроем крышкой для тушения минут 10. Затем снимем крышку и потушим без крышки минут 5 помешивая. И вуаля! Подают с рисом, Полив, конечно, соусом тушения и украсив хрустящими зелеными луковыми полосками. По вкусу почти не сладкое, пряное, чуть острая, совсем чуть-чуть, но очень насыщенное и красивое куриное мясо. Соль не добавляли, но соленость от рыбного или соевого соуса в самый раз. Очень красиво и эффектно, и довольно быстро. На создание такого простого шедевра у вас идет минут 35. Вьетнамская кухня, как правило, недолга в приготовлении а продукты для него, как вы видите, давно уже не редкость. Приятного аппетита! Или по-вьетнамски «зуус ньям ем». А вам спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!